Выбранных? Да. За Заключка. Да. Аргументировать надо? За Владимира Кличка. Да. За Владимира да? Почему? Просто личная приязнь к нему. Симпатия. Нет, просто. Нет аргумента, просто за него. Просто за него. Да. Вот, за Петра Порошенко. А потому что он потрясающий экономист, потому что он э, прагматик, и он свои заводы даже э, за Владимира Кличка тоже бы. То есть нет, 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 за Виталия. Владимира Кличка, Кличко нет, это за Виталия. Но я думаю, Виталий достоин возможно и более другой должности. Ну вот не вижу, не вижу кандидатуры совершенно. И... Mm -mm. Никто не нравится, честно говоря. Никто, нравится. Никто. Из мэров, да? Ну, вот на сегодняшний день, наверное, более всего я бы доверяла Порошенко. На пост мэрова, э, города Киева. Э, э, Владимир Кличко. Владимир Кличко? Да, да, да. Я бы за Порошенко. За Порошенко. А почему? Почему? Потому что я думаю, создав такую, во-первых, мне понравилось, когда не стало кондитерской фабрики, Карла Маркса, он создал империю Рошен. Это очень хорошие конфеты. Люди стараются все-таки до сегодняшнего дня брать торты, рошеновские конфеты, в отличие от других. Хотя они немножко дороже, но они все-таки действительно этот. Во-вторых, я видела которые, значит, детские площадки, которые он построил вот в железнодорожном районе. Виталия Клычка, вы Виталия. Виталия. Виталия, да, да, да. Виталия. По-перше, працював Омельченко Олександр Олександрович, але він вже, мабуть, і не погодиться на цю посаду. Звичайно, керівник міста повинен бути уособлювати в собі і політика, і дуже хорошого менеджера, і дуже гарного господарника, і досить таки неординарною бути особистістю. незручную для центральной э, власти, это однозначно. Ой, я не знаю фамилии, но человек, который уже работал и который умеет работать и знает, как Хорошо. это делается. Может, сейчас... может, сейчас... может, сейчас... может, я вижу. Скажите, ну, естественно, за Попова. за Попова. Естественно. Ну, потому что мне нравится, когда человек делает дело и видны результаты его работы. Что-то может не получаться, но главное намерение и главное потенциал это делать, и я этого это вижу и чувствую, что это возможно.